Я приехала на озеро, чтобы просто покупаться, а нашла огромный карьер с марсианскими пейзажами. Карьер по добыче красной глины, именно поэтому такие красивые пейзажи. А началось все с того, что я просто приехала в город Гжель, как ни странно, на гжельские карьеры, чтобы просто покупаться. Но людей там оказалось до хера, а вода мутная. В целом, что я могла ожидать от подмосковного озера? Поэтому я решила Это прогуляться чуть очень подальше красиво. и нашла целую гору камней. Вообще неприметную, людей там не было, поэтому я на нее забралась, чтобы посмотреть виды. И виды я увидела, только не такие, как ожидала, а в 100 раз лучше. Я прошла дальше, и передо мной открылся вид на огроменный красный карьер с голубыми лужами, а потом я вообще дошла до зеркального голубого прозрачного озера, в котором были красные островки. Это что-то нереальное. Конечно, я захотела спуститься к нему. Тут пиздец как высоко. Мне даже страшно сюда подходить. Это самый низкий спуск, который я нашла. Я очень хочу туда спуститься, но я уже 2 раза попробовала. Вообще никак не идет. Я понимаю, что если я начну спускаться, я либо покачусь вот так колобком. Здесь очень крутой Короче, очень крутой обрыв. Надо вот туда, куда. Вот туда пойти. Но обрывы в 10 метров мне это, конечно же, не дали сделать, поэтому мне пришлось пройти через лес, а потом через поле, и я нашла более-менее адекватный обрыв на другой стороне карьера, спустилась к озеру, и тут моя прекрасная камера решила отключиться. У меня довольно старый телефон, и он любит такие приколы делать разные. Поэтому я просто фотографировала вот мое счастливое лицо, вот прозрачная водичка, а потом я поняла, что я полностью обосрала свои сандалии в глине, и шорты, и вообще я была вся в глине, все в глине, просто рюкзак в глине, глиняный кошмар. Все бы не было так плохо, если бы эти сандалии не отмывались. Чем только я их не отмывала, они не отмылись. Они просто вот та глина, которая не отмылась, она застыла. И теперь вот у меня вот такой арт-объект в виде сандалий. Но зато закат был в тот день красивый.